Всем привет, вы на канале Влада Яковлева, и сегодня вам покажу этот FNAF, ссылочка в описании будет, как он называется. Значит, Тику я ставлю на 4, Фредди я ставлю на 2, Бонни я ставлю на 2, Фокси я ставлю на 1, и Чику я ставлю на 2. Начинаем. Кому интересно, читайте. Так, сразу же выключаем. Пока на меня никто не нападает. Это хорошо. Давайте проверим. Включим сейчас наш вентилятор. Еще час ночи. Как бы хотел, чтобы уже было 5 часов ночи. Уже 2 часа ночи. Просто мне нечего сказать, я молчу. Так. Включаем вентилятор. Пока никто на меня не хочет быковать. Это что-то уже хорошее в моей жизни, что на меня никто не хочет быковать. Так, мне становится жарко. Так, ну куда кто меня уже нападет? Это мне как-то скучно. Блин, я медведя боюсь. Так и звоню. Так, уже 3 часа ночи. Совпало, у меня уже 3 минуты идет моя съемка. Так. Пока что только в этой камере срабатывает. Выключаем. 3 часа ночи. Боже, 3 часа ночи. Так. 4 часа. Боже, я должна продержаться. Никого нет, пока никто не нападает. Это вот прям сладенько. 4%. Ой, 60%. И 4 часа ночи. 4 часа ночи. 4 часа ночи. Вот 4 часа ночи. Вот как это понимать? 3 часа. О, уже 4 минуты идет. Как раз 4 часа. Так, значит, я буду уже разговаривать погромче. Микрофона у меня нету, поэтому буду разговаривать погромче. Так, пока никто не нападает, пока еще есть такие вот там всякие штуки. О, что-то началось, о, что-то... А, ничего не началось. Жалко, конечно, что ничего не началось. О, 5 часов ночи, боже, 5 часов ночи. 5 часов ночи. Чтобы не хватало, что у меня видео 5 минут шло. Так, вот включаем все. О, скучно как. Вот никто не нападает, и скучно. Скучно, вот прямо скучно, скучно-прискучно. Ой, скукотень-то какая. Ой-ой-ой-ой-ой. Что только в этой камере срабатывает, мне интересно. Так,
5 часов ночи. 6 часов ночи. Поскорее наступай. Есть! Есть! Но я еще никого не выиграла. Ладно, мое видео на этом кончается. Всем пока, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. И я хочу в конце видео извиниться за посторонние звуки. Пока!